Доброго рану. Короче, сегодня мы на миськом пляже. Номер хреново уже знает. Бывший алкашный, потом реабилитирован, потом опять алкашный. В общем, где-то тут должны быть теребольщики. Голи. План такой. Сейчас ныряем на одном полотне, на другом. Ну, по полотнам пройдем и пидем под мостик, пошукаем опоры. Кажут, что там где-то есть деревянные опоры. Хотя бы дойдем до них потихоньку, чтобы люди привыкали к моей тарахтелке. Бо... Или можно, конечно, и под мост ее загнать. Ну, не знаю, короче говоря. Хочется под мост, под самый. Ну, я представляю, сколько там хлама. Сколько там мусора. Ну, все равно туда полицу. Все равно. Будь тянем меня почему-то. Туды вот такая история. Не знаю. Ничего я умного не придумал. Есть пляжи, такие еще даже не тронутые. Ну, блин, что-то мне туда не там. Во-первых, туда надо глубоководный, по-любому, уже подключать компрессор. Они все уходят на глубину. И я упрусь в это. Хотя тут тоже есть глубина хорошая. Тут тоже есть глубина хорошая. Он лечебный зонтик. Грибочек. Вот мне нравится, такой медицинский. Все обычно, вин лечебный заходите под него и все, и вам легче. Не надо ничего не ни пилюль, не мазий. Блин, сколько песка. Тут, наверное, тоже, блин, много с металлоискателя можно походить. Ни, ни разу не бачу, что тут копали. Даже капков не вижу. Может, кто и ходит. Все, пройдем. В итоге по шмурді. Шмурть. Сразу схватаемся за ствол. Ну коротше, я не знаю. Там є номер. В стволі щось терчить, блін, непонятно. Ну нема запчастей. Тобто, я не знаю. Його іменно розібрали і викинули цю часть. Якби рядом валялися други, я б я б їх побачив. Воно по-любому таке блестело. Що воно? От блестело. воно? Откуда? непонятно, но криминальчик потом вот такой хрени набрал кучу, фихов пробки закручивалась чешуно Ну латунные, побью да сдам далее ножик ножик как всегда латунь, тыльнички все с нержавеечки, петелечка и два три ножика с железа обычно и оно все в говно сгнивает ну какого ж не сделать все чтобы оно так вилки ложки жираха прикольно вообще по любому надо оставлять самая жирная знахитка там динозаврик так вот это что я не знаю я подумал сначала, что это тиглик плавить всякую фигню, но нет, это типа что-то оно она покрашено, поляпано, непонятно. И вот такая вот фигня. Сливочница, чи как называют такую хрень. Так, светодиодики. Я знаю, кому их втюхать. Фигня на лесопед. Потом вот эта хрень, не знаю. Сначала думал, чи ключ, чи что-то там резьба внутри. Хрен поймешь, что оно такое. Так, ножик, память, куча всяких зажигалок и мега подвор сегодня телефонов. В общем, сегодня от айфона до я не знаю чего. Но куча. куча? Раз, два, три, четыре. Таких вот силеньких. Пять, шесть, семь, восемь, девять. Девять штук силеньких, 6 запчастей. Какие-то пульт. Виджин. Я не розумію, що воно таке. ABCD. Ну, коротше, ось такі знахідки. Є срібло, зараз будемо відмивати, дивитися, що воно. Є срібло, якісь часи Потонувши. Тоже будемо дивитися. Ось ось такий, поки... А, ще тарелочка, тарелочку схопив, думав, блин, тут відтиск. Я штампа не побачив, ціни, там є ціна. Думал, может старая, что какой-то. Обычно цена и все. Ну, в общем, советская. Нифига. О! Блин. Дружбана захопил. Який малый, я так еще не бачу Блин, придется заезжать на речку. Короче. Опять мы Взяли рака. Все, короче. И той, короче, сегодня прибув на міський пляж Номерадайн. Поставив тут машинку жобкою до передивалки, как всегда. Хотя такие передивалки, що видно со всіх сторон, блін, берюльку мою, блин. не Неспрячешся, нема сліпих зон чудні передивалки. Короче, дай звирузявся отут вот і погнав по пляжиках, по бабушок, короче, утрешніх таких грибочків. Вони відкисали, відкисали, але мене злякалися. А потім думаю, так, може відсюди ночною і сюди пройду. І ну, вирішив знайти опори старого моста. Ось є опори, десь вони. Це один ряд, хлопці. А прямо понад мостом йде другий ряд. Очень цікаво, тому що мост, там, походу, був дерев'яний не один і. Или або він був такий широкий, що то там починаються опори, а там закінчуються якби как бы в два ряда, я не знаю, який був мост шикарний, не шикарний Но сам факт, що тут ось де мост, де опори там десь по шию глибина і, короче, водоросля дуже сильно заросле і щось шукати по -по помимо кучи, кучи мусора, железа і так далі ще ще Огромная проблема. Это грунт. Это не песок, а какая-то глина с землей и куча вот этих вот ракушек острых, маленьких этих рапанчиков, что облиплюют усе. Вон, нема предмета, який вот просто предмет. Нет, вин весь вот этих в ракушечках мелких. Что она за ракушки, не знаю. Ну, их просто... Это хана. Короче, и я поперся, увлекся, думаю, так да хрен с ним. Вызовут, так вызовут. То есть сам мост, ну, никаких проблем, Не ни охрана, ничего нема. Просто що люди можуть визвати і за моєї тарахтівки, вони не, не знають, що воно, але воно біля моста. Ну, коротше, нормально. Я почаще винирював, щоб вони так дивляться, дивляться, я винирнув і о, і уходять, ну, коротко, успокаються. А потім я її загнав під мост і її видно тільки з пляжа. І, а тут її не чути по-любому, тому що вітер, машини. Коротко. по итогу мы что имеем? В общем, мусора даже вы даже не уявляете. Там и велосипеды, и железо, и уголки, и коряги, и очень интересно одна опора на предмет рыбы под ней. Короче, надо будет в следующий раз взять фонарь и посветить. Очень такая у меня есть похожая опора в балакли, и я там бью самов. Был, скажем так. Ну, надо подавиться тут, может быть, самый. Короче, вот тут во я начал и думал там и, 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 закончу, потому что как чи копилку кто скинул, чи всех его знает. Ну на вот этом как раз рубеже, где заканчивается оцем, вот там монеты просто хана. В общем, лазев, лазев, колупался, телефонов, море всякой фигни. Вот тут прошелся, потом пошел туда, прошелся под низу, вот тут полазил. Ну, короче, тут миляк, Ось тут вот так себе глубина, отут от миляк. Потім переліз сюди, отут от глибока, отут от метрів п'ять, блин. Нормальна яма. Таке чувство, що 7 снаряд все-таки сюди заходив. Не вряд ли така від природи, тут яма. Ну, коротше, сам факт все одно. Просто засипано гівном. І це гівна щось знайти дуже важко. Сюди вже не поліз і сюди не лазив, потому що, ну. тут просто водоросли, я понимаю, вот тут вот поганое течение, и постоянно мутняк, мало снимал под мостом, потому что там постоянно муляка, плюс темно, как ночь, ночью, блин, вообще, ну, хреново, я это бачу, но я знаю, что камера ни не, не фига не в общем, дуже цикаво, интересно, и я обязательно туда все припруся, мы трошки надо только координаты выяснить, поточнее, но потом, короче. Все. Вот такой коп. В общем, на плесаре, что я вот тут десь серебряную цепочку с иконкой, десь браслетик, десь и куча всякой фигни, а вся почти монета, и, как оказалось, советы, я не знал, что я советы копаю, оказалось, советы, я чуть-чуть копанул, все под мостом, вот тут вот, я же говорю, то ли копилку кто-то скинул, блин, ну, в основном в одном месте, просто прямо вот так вот махаешь, и по 5 по штук, блин, монет вылетает, все вырешить, там надо будет все равно еще добывать, это все место, колысь, потому что все равно интересно. Так, все, короче, по знахидкам, значит, ну, самое чудово, блин, надо свет вот это мне нравится. Жирафей такой. Была что-то до жопки привязана. Зачем, не знаю. Так, лупы с драки, ключик. Потом вот эта резьба подошла туда. Фиг, вот знаете, что это воно такое. Я не знаю. Не знаю, может вы знаете. Короче, из ложечек и этих таких все чудовые на Ну, срибла, мне казалось, не А вот эти две, походу, наверное, мельхиор. Хотя я еще попробую хромпиком. Блин, не пробовал. Тоже уже разленился совсем. Попробую. Потом двое часики. Ну, в общем, у УЦ... Что там написано? Филипп Моррис. Да, ой, какие крутые. Жалко, что китайская подделка, наверное, какие-то. Потому что, я думаю, вряд ли есть такой фигни. Филипп Моррис какой-то. Так, ну это советские, но они подводные только изнутри. Ничего, <гум> а воду не вдержали. Так, ключик. Потом по монете, значит, советики. Бачите, есть советики. 37 штук. Я не знаю, потому что цвета монет одинаковые. Я копаю, блин, там темно. Кидаю, кидаю, кидаю жменями, блин. В общем, но у нас сюрприз. 152. Фу, Извиняюсь, то вчерашний. Ошибочка вышла. Советов 57, но сюрприз по украинской монете 217 монет. Блин, короче, рекорд сегодня, рекорд. Я скажу, наверное, копилка, потому что, ну, блин, столько вот это вот эти вообще классно выйдут. Вылетают такие блестят, прям их брать одно удовольствие. А эти темные, зараза, в этой ракушке дно темное. Ой, это просто хана. Вроде перед носом махаешь, она лежит, а ты и не бачишь и она с дном взлывается. Так опять не... Короче, попомучился. Так, одна сепарская манера. Потом, вот такая штука. Я сначала думал, что это ковпачок, что вин, ну, латунный, або но стеклянный какая то Или керамика. Ну, короче, типа, вот я... Типа кадыла, вот то, что я казал вчера какая-то такая фигня. Или вот то керамическая фигня, что на улице вывез с тремя дырочками. Вот это может одна и жопка. Тут. Что оно было, я не знаю. Ну такая фигня. Далее вот такой браслетик. Бежуха. Ну короче, хрень полная. Пуговка. Магическая такая. Крутишь и а, отключаешься. Потом вот такая фигня. Слава богу, что она изняла, бо я эти пульки потом шукал. Нахрен, такой браслет. Что она за браслет, такой, что... Странный, короче. Я не проверял. Тогда для тебя срибло, да? Ну, проверю вместе с ложками. Вдруг, если что-то появится, то я включусь. Потом вот такие вот бирюзовые эти, блин, валялись. Чисто валялись. Я не знаю, развалился, видать, браслет. Ну, ну, такие тяжеленькие, как на камень похожи. Ну, вряд ли это бирюза. Вот такие браслетик, свежак. Прикольненький такой. Тоже не знаю. Вроде как прохладные камни. похоже, что камень. А там фиг его знает. Потом по бежухе цепочек. Вот такой. Железный. Ну, бежуха, короче. Вот такие какие-то браслетик. Непонятный. Вот пуговка, возможно, что-то типа царская. Ну, или стара, по крайней мере. Кольцо. Ну, в общем, пробы я шукав-шукав, но не нашел. Ну, походу, просто нержавейки их шматок. Не бачу я никаких проб. А хотелось бы. Хотелось бы, чтобы это было золото было. Потом вот такая штука. Прямо вот именно лежала вот так в песке. Ну, кла, Комусь пяточку так бы классно сегодня, блин. Ну, Лёлик проехал и спас. О! Самая классная бежуха. Яешница. Класс. Так, вот это кто Все, я тебя бросаю. Нет. Да, <laughs> не смешно. Потом, вот это, конечно, сначала так в темноте трошки поднапрягла. Ну, потом я понял, что это, конечно, фуфло. Но было бы неплохо них плохо такое именно. И все. Из бежухи. Далее у нас есть сридла. Я не снимал под мостом, потому что там темно. Но эти три кольца с под моста, с рибни. и так много бежух из под моста. Эту иконку вы бачили, как нашел на пляже, и вот этот кусок браслета. Он срібний, с камушками, очень красивый был при жизни, но порвался. Так, вважим. Колечко обычное. Очень тоненькое. Вот это поярче Трошки, с пробами Все нормально, и с брюликом 1,8 А вот это с этой вот, вот, вот. Властелин колец Короче С хренью нарисованной Но со штампом, главное Так, браслетик, ну с камнями Ну, пойдет, а что Вот так вот И вот это дело чуть пояльче. Ну, не особо сегодня, конечно. Но все равно цикаво. О, то да нормально. Пошли 15 грамм сырим. В общем, тут такой коп, такой мост цикавый. Раз я на него полез, то я с него не зли. Я его буду шевелить. Там надо шевелить. Просто количество мусора. Его надо немножко пошевелить, пошевелить, ракушку чуть-чуть раскидать, раскидать, и дальше дело пойдет. Надо, ну, грунт же, я же говорю, я уже У меня в пальцы, блин, фарш, чтобы вы понимали. Вообще там, короче, блин. Что за ракушку не схватишься, блин, больно, они все госты. Ой, блин, задолбал. Эти ракушки, хоть какие-то бронированные, а, а, а рукавицы как не ты вообще не чувствуешь нифига. Хотя в ракушке нифига и так не чувствуешь. Ты жменю берешь какой-то фигни. І мені тут припадемає з муляки трохи. І дивишся, щоб її знайти. А так тут, течение по центру трошки є. Отут -от. А отут -от щось круте, верте, взагалі ніфіга толком нема. Ну і так слабо. Вода упала дуже сильно. Взагалі, от такий коп воскресний. так і Сьогодні ще якийсь праздник, може, чи Івана купала. Я навіть не знаю. Ну я і не Івана, і не купала, так що таке. Вот, вот такой коп. Все, всем до встречи. У может быть даже санжар. Сейчас проверю на срибло. Если что-то будет срибное, то включусь. Ну, навряд ли.